Всем привет! Народные средства от сухого кашля уже давно стали альтернативой в лечении. Многие врачи рекомендуют использовать именно рецепты народной медицины, так как они очень эффективны в лечении и не вызывают побочных реакций, в отличие от медикаментозных препаратов. Ставьте лайк, так вы помогаете развитию канала. Приятного просмотра! Если вас беспокоит кашель без температуры, то отличным решением будут тепловлажные ингаляции. Для процедуры понадобится ингалятор или кастрюля с полотенцем. В качестве раствора используют средства, которые обладают секретолитическими свойствами, то есть уменьшают вязкость мокроты. Если ингаляции делать ежедневно, мокрота быстро разжижается и удаляется из легких. 5 самых эффективных рецептов растворов для ингаляций. 350 мл минеральной воды нагревают до температуры 45-50 градусов. Растворяют 2 чайных ложки соды и капают 3 капли масла перечной мяты. Отвар с подорожником и мать и мачехой. Травы смешивают в одинаковых пропорциях. 40 грамм сбора кипятят в 1 литре воды 10 минут. Затем остужают до температуры 50 градусов. Солевой раствор. 300 мл воды подогревают до 50 градусов. Затем растворяют 1 столовую ложку соли. Добавляют 20 мл сока алоэ и 3 капли масла кедра. Раствор с настойкой эвкалипта. В 300 мл подогретой кипяченой воды добавляют пол чайной ложки настойки. Рецепт с содой. В 500 мл воды добавляют 30 грамм пищевой соды. Доводят до кипения, после чего остужают до приемлемой температуры. Как же проводить ингаляции? Во-первых, температура жидкости не должна превышать 45-50 градусов. Расстояние от кастрюли до лица должно составлять минимум 20 сантиметров. Ингаляции проводят минимум через 1,5 часа после приема пищи. Если воспалены нижние дыхательные пути, пары вдыхают ртом, а если верхние – носом. Выполняют процедуру, как правило, 10-15 минут. Чтобы вылечить сухой кашель с помощью ингаляций, их необходимо проводить минимум 2 раза в день на протяжении 1 недели. Если вас тревожит сильный кашель, мокрота не откашливается и болит горло, не отказывайте себе в удовольствии выпить чашечку травяного чая. Против сухого кашля отлично подходят сборы на основе следующих трав. Список вы можете увидеть на экране. 5 действенных рецептов травяных чаев. Шалфей с сосновыми почками. Смешивают сырье в пропорции 2 к 1. Затем 1 столовую ложку сырья заливают 400 мл крутого кипятка. Настаивают под крышкой до 30 минут. Выпивают по 200 мл 4 раза в день. Перечная мята и тимьян. В термос засыпают 1 столовую ложку тимьяна. Добавляют столько же рубленой мяты. Вливают пол-литра воды и закручивают крышку. Уже через 2 часа можно выпить 200-250 мл полученного чая. Корень алтея. Корневища измельчают ножом. 2 чайные ложки засыпают в чашку и заливают 200 мл воды. Спустя 25 минут процеживают и выпивают вместо чая. При непродуктивном кашле принимают данный настой до 5 раз в день. Солодка с подорожником. Смешивают по 1 столовой ложке трав, вливают пол-литра воды и ставят на медленный огонь. Кипятят не менее 10 минут. Затем остужают и процеживают через ситечко или марлю. Пить рекомендуется по 200-250 мл за 30 минут до приема пищи. Корень девисила и цветки липы. 1 чайную ложку измельченного корня смешивают с 10 граммами сухих соцветий липы. Запаривают травы на 300 мл воды
накрывают крышкой и оставляют на полчаса. При сухом кашле выпивают по 150 мл данного теплого чая до 5 раз в сутки. Надеюсь, эти рецепты помогут вам избавиться от сухого кашля. Напишите в комментариях, какой из них понравился вам больше. Ставьте лайк и обязательно подписывайтесь на канал. Крепкого здоровья и до новых встреч!